Всем привет, меня зовут Мила. Вы смотрите на выкройку, которую сделать очень легко, все размеры даны и как все делать и шить я обязательно расскажу подробно в этом видео. Итак, вам нужно начертить только один лепесток, из него сложить вот такую деталь косточку и как бы выкройка готова. Этих деталей для подушки косточки понадобится три. Размер дан с припусками на швы. Если вы хотите сделать подушку для себя лично больше, то, пожалуйста, делайте. Но если вы будете делать ее не для себя, как это делаю я и все девочки со всей Украины, то такой размер отлично подходит для этих целей. Итак, для чего же шьется такая подушка? Это для раненых в госпитале военные, либо в больнице, где они проходят реабилитацию, лечение. Эти подушки помогают очень им, чтобы поддержать раненые конечности, руки, ноги, голову. Либо положить прям сверху на подушку голову или руку или ногу, либо облокотить об нее, потому что держать, например, статично раненую ногу или руку очень тяжело. А так вы подкладываете под бочок ноги или головы даже такую подушку, и конечность упирается в нее, и пациенту легче переносить все тяготы лечения. Такие подушки считаются ортопедическими, и когда их привозишь в госпиталь, либо в лечебное любое заведение, где есть раненые ребята наши, то врачи очень радуются им. И они говорят, да, мы знаем эти подушки, они классные. И даже когда первую партию возил мой брат подушки, которые я шила, там ребята тоже знали эти подушки и тоже они сказали, да, классные, давай сюда, мы будем их пользовать. Вообще большое спасибо, классно, что вы привезли их нам. Так как это видео очень короткое, мне нужно сделать его очень емким по насыщению информации. Что я и хочу сделать? С этими подушками меня познакомили Алла и Светлана. Девочки из Киева. И Светлана, она медицинский работник, она парамедик. И, конечно, это очень большой аргумент, что именно медик посоветовал шить эти подушки. И Светлана организовала в Киеве целую команду девочек, которые шьют эти подушки, можно даже так сказать, массово, которые Света развозит нашим ребятам. В конце видео вас ждет фотообзор, и конечно же там будут не только радужные фото, но и щемящие сердце, но руки, ноги подлечим, все заживет. Главное, ребята, сохранить свою жизнь. На все фотографии мне дано разрешение, и не нужно кидаться тапками, что вот ты без спроса тут постишь такие фотки. Нет, разрешения дано, так что не переживайте. Итак, вы шьете подушки, которые должны быть очень хорошо наполнены наполнителем, не должны быть какими-то комками, твердым чем-то наполнены. Это должны быть очень мягкие подушки, но в то же время они должны быть плотные, чтобы они могли удерживать ногу, ногу в гипсе, ногу с аппаратом Мелизарова. То есть вы понимаете вес мужской ноги, да, и должны как бы накинуть несколько килограмм на вот эти вот все девайсы медицинские. Итак, делаем подушку не каменюку, но не облачко. И каждый лепесток, каждое ухо этой подушки, когда оно сшито, оно хорошо должно быть наполнено, чтобы в эксплуатации, когда кладется конечность посередине подушки, с этой середины давление ноги не выдавливало вот в эти уши весь наполнитель. Вы понимаете, о чем я говорю. Чтобы уши были наполнены первые подушки я сшила в один слой брала ткань но я побоялась что этот слой не выдержит и разорвется и весь пенопласт разлетится по всей палате а собирать его кто не знает это сущий ад в общем сделала все подушки двойные первый слой у меня цветной второй просто стиранная бу белая простынь все швы прошиты на машинке, два ряда и строчку я выставляла два с половиной миллиметра. Подушки наполняла пенопластовыми шариками. Сколько возьмет подушка, сколько в нее туда лезет этого пенопласта. Остальное я добивала уже рваным синтепоном, который оставался от пошива одеял, либо холофайбером. И когда закончились уже шарики, остальные подушки я набивала холофайбером. Не набивайте, пожалуйста, старыми резанными вещами, колготками, трусами, какими-то футболками. Если у вас есть флис, вот его нарезать тонкими какими-то полосками и набить ими подушки, потому что Света мне тоже это советовала, и девочкам она привозит эти полоски флисовые, они набивают ими подушки. И когда вы зашиваете вход в подушку, если вы делаете это не для себя, для себя не обижайтесь, хоть проволока зашивайте, но ребятам зашиваем, как младенцам, потому что касается раны, все, все швы должны быть очень тоненькие и очень потайные. Это должен быть действительно потайной шов, никаким рубчиком, никаким там... Через край иголкой мы не шьем, ни на машинке, ничего. Со всех сторон подушка должна быть гладенькая, как леденец облизанный, понимаете? Что... Те съемки, которые по краям подушек, длиной 40 см, и их нужно две. У кого возник вопрос, для чего две тесемки на подушках? Я вам объясню. Они нужны для того, чтобы немножко, например, передвинуть раненую конечность влево-вправо, ну по кровати, да, немножко сдвинуть, либо голову немножко повернуть. И чтобы не деформировалась сама подушка, когда вы хватаетесь да, за нее медсестра или там сам больной, он просто подтягивает вот так вот тихонько за тесемочку, и его голова или его прекрасные красивые руки и ноги передвигаются по кровати. Попробуйте просто сшить такую подушку, потянуть за тесемки, и вы поймете, насколько это удобно. Ссылки на аккаунты Светланы в Инстаграм и Фейсбук я обязательно оставлю в описании под этим видео. Итак, вы посмотрели это видео, теперь каждый из вас просто обязан сшить одну хотя бы подушку и отнести ее нашим ребятам в больницу или госпиталь. Всех люблю, всех целую и всем пока.